Значит, мы, э, речь идет о семинаре игрового театра. Сегодня у нас такой э, довольно важный, торжественный, я бы сказал, день, потому что сегодня последний день этого семинара. Э, этот семинар состоял из двух сессий. Э, первая была в декабре вот, минувшего года, а вторая вот, проходила сейчас э, в июне. Семинар этот... Э, задуман был Михаилом Михайловичем Буткевичем, вот моим еще учителем по ГИТИСу, и, и не был осуществлен, он назывался Чеховским семинаром. И поскольку там я последние годы как-то занимался материалами Буткевича, и я как-то, познакомившись вот с материалами по этому семинару, подумал, что имело бы смысл его попробовать реализовать, потому что, как мне кажется, это очень полезная и важная программа для уже для актеров, которые имеют базовое актерское образование, вот каких-то новых, может быть, мыслей, идей, которые могут помочь им как-то развиваться дальше профессионально. Вот. И таким образом вот был сформирован этот семинар. Ну, тут я не могу не назвать, собственно говоря, благодаря кому это состоялось, а что он финансируется несколькими такими спонсорами, это вот фонд розвитку Украины. Значит, это один это один спонсор. Второй это мастер-класс, где мы здесь с вами находимся, который во многом нас поддерживал в течение всего всего этого, всего этого периода. И благодаря ему мы, мы, мы здесь ведем работу. Это также такая организация «Мастерская Лига. И мы занимались таким писателем и художником поразительным которого, может быть, вы слышали, может быть, вы знаете, может быть, не знаете, тогда я просто думаю, что это очень делает мне честь, что я могу вам обратить ваше внимание на него, это такой Бруно Шульц. Бруно Шульц это такой писатель, принадлежащий как бы польской литературе, классик польской литературы, хотя всю жизнь прожил Драгович. То есть, он как бы на территории нынешней Украины жил, и там же и был, и там же и погиб он был застрелен во время оккупации немецкой в 1942 году. А, вот. И а, это уникальный совершенно художник, писатель. А, мы им занимались а, в, вот эти две сессии. А, у него небольшие, а, есть небольшие два сборника рассказов. Один называется «Коричневые лавки», а второй называется «Санатория под Клипсидрой». А, есть, остались рисунки. А, Осталось какое-то эпистолярное наследие, письма. И поскольку он жил в Драгобыче, и э, это такая для нас странная, ну для многих, для большинства из нас, и для меня в первую очередь странная территория Галиции, которая, мне кажется, очень любопытной, потому что это смешение культур, и еще Австро-венгерская империя, то мы э, вот во второй сессии, в рамках второй сессии, мы предприняли такую экспедицию туда. Вот две недели там пробовали, пытаясь понять, собственно говоря, что такое этот самый шут. Потому что если вы начнете читать, то это непростая литература. Она очень образная и очень такая абстрактная. Я еще хочу тоже сказать, что нам помогали в течение этого времени целый ряд педагогов, у нас были э, лекции, я сейчас не буду даже это перечислять, там в Драгобыче были колоссальные замечательные экскурсии, всякие погружения, это оказалось вообще целым миром. Вот. Здесь нам помогали, вот сидит Ольга Островер, которая помогала с Фламенко, занималась, потому что целый ряд тренингов был. Ну, в общем, я сейчас не буду расписывать эту программу, кому интересно, конечно, с удовольствием расскажу, но, вот, в принципе, это довольно большая программа, целый ряд фильмов. Вот Юра Зморович, который, кстати, будет нам помогать и сегодня и на площадке, он, значит, занимался с ребятами музыкальной импровизацией. Ну, то есть, есть целый ряд Вещей, которые мы в течение этого семинара занимались, и это такое было довольно э, бесшабашное и рабочее время. Вот, э, сегодня, к сожалению, этому конец приходит, но как всегда, всему приходит конец, вот и ей пришел, как говорил э, наш замечательный Сэмил Пекин. Как я уже сказал, мы, мы ничего специально не готовили. И... Поэтому, я, если, если так сказать, вы чего-то ждете такого от нас высокохудожественного, то сразу хочу сказать, снести планку, пожалуйста. Мы просто подумали, что мы попробуем как-то соединить, вот, собственно говоря, тему художника, который вот зовут Бруно Шульц, с той практикой небольшой, которой мы пытаемся заниматься в рамках семинара. Значит, попробуем сделать Uh, попробуем... Давайте пока двух достаточно будет проще, а еще потом раз, а, Наташа в следующий раз. раз. Попробуем взять жест немножко другой, чуть-чуть более сложный. Готовы? Пожалуйста, значит, Будем смотреть. Давайте сделаем ПЖ сладкого. Сладкого. Ну, что скажем? Слышно немножко, да? Как бы слышна разница, слышно, так. Оно, а вот теперь что мешает? И это дополнительные правила, которые мы опять можем... Значит, это больше видно было на Ане. Вот идет повтор. Вот, как бы, вот так, а потом еще так, а потом да. еще сюда, и теперь сюда. И так можно бесконечно идти. Не нужно. Да. Да, да. Да. Вот начало было... Да-да-да. Значит, ПЖ right. это одна фаза. Это как бы один, одно высказывание. Это как предложение. И в нем ставится точка. Без развития. Это не развитие. Развитие в нем есть. Потому что в нем есть не только развитие, и мы сейчас об этом тоже скажем. В нем есть кульминация. В нем есть до и после. И четкая совершенно кульминация. В нем абсолютно, абсолютно нормальная композиция. Но в нем еще... Это одна фраза. Неважно, я вам сейчас скажу образ, я не знаю, множественность. Или толпа. Все равно это будет одна фраза. Один жест. И в нем ставится в конце точка. Я хотел через вас понять, что такое троговочная юрская ночь, в которой рождается великий художник. Конечно. Слышно? Нет? А чтобы вы подставили, вот ответ на это, лаверды. Вот какой интересно, потому что просто у меня вообще-то возник и мне, а, и а мне хочется понять, вот у вас тоже есть? Вот нет, не было вот этого как бы замкнуть эту вот арку, вот это вот рождается, а вот теперь арку. А, ну вот у меня. А покажи, а, не говорите. Сыграйте вот, закройте как бы. ừ <laughs> ừ Ну, а вы не могли, потому что вы же... Мы же, же говорили, что же все-таки однажды. Да, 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 да. И я вас о рождения, а да, здесь да. я попросила закрытие, да? А вот теперь мы просто сделаем два, один за другим. Вот, простите, я просто не... за, за, за банки и... люба. Вот Люба как бы откроет эту жизнь в июльскую ночь, Драгобыча, а Саша ее в ноябрьскую закроет. Спасибо. Вот это, так сказать, наш наш проект памятника Шульцу там у вас возле парка. Настя, нам лестница значительно выгоднее, чем, чем то, что, что там вы показываете, чего никто не знает. Мы сюда из-за лестницы пришли. Не все, Наташа, я вас лишаю слова навсегда. Вы, вы исчерпали уже возможность. 嗯。<Okay. S 2> okay. tako umjeti. Ne zaleži nam. Njihov karakter je bez dalje plano. Bez dalje plano. Udehu me to. to. ラピュタルラピュタルラピュタルラピュタルラピュタルラピュ